Геніальний фільм Тіні забутих предків відомий на весь світ. Фільм зняв видатний український режисер, великий син вірменського народу Сергій Параджанов. Тож, будучи в Єревані, не побувати в музеї Сергія Параджанова ми просто не могли. Демо! Фарацець. Ес ви музей удивительного человека Сергея Параджанова, который говорил, что у меня три родины. Я родился в Грузии, работал на Украине, жил и умру в Армении. И каждая страна его считает своим, что тоже вполне Не имеют Родины на самом деле. Как искусство, да. Да, ну вот мы это искусство называем искусство без границ. И вот здесь все есть. И его печали, и радость, и тюрьма. И последний комната это тюремные работы. Тут есть и работы гимнского периода, вот это эти где сделано Портрет предчувствия тюрьмы. которые он сделал, видите, Чумакан превращенный слона, одна из его любимых вещей. Я иногда рассказываю сценарий и спрашиваю, как вы думаете, это я выдумал или это правда? Все говорят, это вы выдумали. Нет, это правда, которую я додумал. И последняя кукла Параджана Брайбра, уже будучи больным, сделанная вещь. И Юрий Гагарин, один из его любимых персонажей. Тут важные слова надо от них сказать. Почему возникли эти работы? По колоссальной творческой энергии она должна была найти выход. И выход был найден в этих работах. И он как-то сказал, мне не давали снимать кино, я начал делать коллажи. Коллаж это спрессованный фильм. Если вы умеете фиксировать жизнь, умеете наблюдать, и найдя в жизни истину, вы можете ее философски обобщить, это и есть режиссура. Потому что практический навык перевести мысль на экран, это зависит от степени вашего педагога, который вам преподавал, вашей талантливости, вашей натуры, вашего национального признака. Вот Давженко, великий педагог, сказал мне, постарайтесь меньше читать, литература вам мешает. Ваши наблюдения, ваши отношения к жизни интереснее, чем то, что уже вы можете прочесть из книги. Ваши наблюдения более объемные, ясные и более кинематографические.

Срого А в космосе сновошенный, сновошенный. Это гениально.